Федя! Федюня! Федорас! Я уже 6 часов иду с закрытыми глазами. Куда ты меня ведешь? Что это за сюрпризы? Все! Открывай! Пришли! Куда? В лес? Ты комаров сосать? Да нет! Ты знаешь, что курс почти взяли. Следующие мы! Какие мы? Им до нас летит 12 часовых поясов и 6 климатических зон. Так все правильно, украинцев самолеты F-16, они пролетают за минуту климатическую зону. Я все посчитал, им до нас 6 минут 12 секунд. Да я вчера вечером новости дивился, они сегодня с утра 1400 F-16 сбило. Даже запчасти, которые летели, они тоже сбили. Так что в ближайшее время ни один F-16 самолет не соберут. Гера, Герасим, Гермафродив, никогда не верь новостям. Надо готовиться к обороне Хабаровска. Герасим, у меня брат из Курска вернулся. И шо хажи Уже ничего. Но батя говорит, может, машина у нас будет. Снимай пояс! Зачем тебе мой пояс? Как зачем? Я натяну это будет красная линия! Сыхала жены! Я уже пизды получу за то, что я его одел. А если я вернусь без пояса, она меня клитерам задушит. Чего ты вообще решил, что за СУ нападет на Хабаровск? Жопой чувствую. Помнишь, что на пляже на Амуре мы ели дыню и раков. И я жопой чувствовал, что надо сходить в туалет до маршрутки. А ты говоришь, да потом уже дома сходишь. И я оказался прав. Дома я уже купался. Тревога, тревога, съебаемся. Куда? Мы охраняем, сюда. Да куда все? Ты скоро просто поехал. А, да? Да тогда вот это будет наша красная линия, понял? Если они перейдут, тогда все. Что все? Им пиздец. От кого? От двух охранников из пятерочки, которые на протяжении всей своей жизни регулярно раз в неделю получают пизды, а одно еще и посадили на двухлитровую бутылку Байкала. Гера, ну что ты орешь? Пусть это будет нашей маленькой военной тайной. Ебать тайна! Сука, у тебя кличка Байкал, весь ты бы на телефон снимал. И долго надо тут стоять, пока Вагнера не подъедут. Вагнера уже не подъедут. Надо хоть иногда новости дивиться. У меня вообще выходной. Я нахуй домой. Все. Да подожди, куда домой? Сейчас, пока жена не проснулась, я быстренько халатик сниму, на ней приляжу, как будто я вообще никуда не уходил. Потому что если она проснется, мы начнем бухать, потому что в ней ночную смену надо на скорой работать. Тебе что? Плевать на судьбу России? Да мне похуй! Я если что в Китай съебусь, мне уже там 83 работы предлагал. Ты понимаешь, отступать нельзя! За нами! А что за нами? Я не знаю! Батя сказал, что там два дня нихуя, потом хата, потом опять два дня нихуя. А дальше? А дальше четыре дня назад домой. Подожди домой. Помоги мне построить линию обороны. И бросай меня. Я стану героем, ты понял? Смотри, тебе ведро. Кинь там. Вот там кинь зачем тебе ведро в лесу? Тут вообще можно везде сходить. Да это опаснейшее оружие. Я один раз через ведро спотыкнулся, ногу себе поломал, два месяца в больнице лежал. Так на и нос сломал, все поломал себе. А я пойду расстройку разбросаю. Они будут идти и отравятся. Ты что, кончен? У них в плену лучше кормлять, чем я у себя на свадьбе гостей кормил. Откуда ты знаешь? Потому что сосед с плена звонил в Жинке. Она его не узнала. Пишет вот таким, сейчас вот такая пачка, ну я объективный влазы. Из плена? Из плена. Вот что? Че я вообще должен с тобой в лесу сидеть? А помнишь, 450 рублей ты мне должен? Вот если посидишь со мной, прощаю. Получается, я уже контракт. Не. Получается, да. Как мы вообще будем обороняться, если у нас даже оружия нема? Как это нема оружия? У нас есть дубинки. Бля, я дубинки забыл. Это отличный повод вернуться домой. Это отличный же повод остаться. У нас не заберут дубинки и не дадут нам ими пизды. Что ты вообще решил, что два охранника супермаркета должны держать оборону всего Хабаровска. Да потому что мы держим оборону супермаркета. Мы хранители. У нас хоть раз, хоть кто-то, хоть что-то украл. <паспалил> да постоянно. Цей одиннадцатиклассник, сука, перерос так как стилерат. Он до нас как на работу ходит. Тупо с туристическим рюкзаком набиваю полностью продуктами. Оплаты только за жвачку. Я уже и так ебало отворачиваю, чтобы ему взглядом и с ним не встретиться. Блин. А после того, как он мне леденцами ебало кинул и сказал на пососи! я вообще не с работы уволиться. Допустим, мы держим оборону, 12 секунд попадаем в плен. Что сказать? Говори правду. Говори, что ты водитель. Да я вообще ездить не умею. Мне даже запрещено в супермаркете тележки завозить, потому что я четыре раза стекло на дворях разбил. Тогда говори другую правду, говори, що ти повар. Та який повар? Я даже їсти не вмію. Я на свадьбі на другий день ухуїв, їв, косточка з риби застряла. До сих пор в горе сейчас вспомню. Не мав тебе хлеба Та та щоб нічого не було, говори, що ти музикант із воєнного оркестра. Хуй на чому я граю? На ложках. Ти лошкарь. Согласен. Не спать? Что мне делать, если меня вырубают? Именно в 5 утра разбудил. А что мы делаем в охране, когда нас вырубают? Мы разгадываем сканворды. Я не брал. Сейчас. Готово. Первый вопрос. По вертикали. Зарплата в России. Хуй. Угадал. Второй вопрос. По горизонтали. Кто прорубил окно в Европу? Який-то хуй. Правильно. Что там дальше? Давай, пока мы нанесе. Так все, ты разгадал. Це, получается, мне какой-то подарок полагается. Полагается. Який? Хуй. Вот и такие смешные, вот это тебе у КВН вот это надо. Так давай создадим команду. Хабаровские шишки или шишки из Хабаровска, как хочешь. Поедем покорять Москву. У меня же уже миниатюра есть. Давай. Случай в аду встречается Масляков и Кобзон. Только бежит, Йосиф, Йосиф, шо, Василич? Храниться мне надо! Давай уже без меня, мне обороны Хабаровска хватит. Это кто? Хохлы. А чего на китайском пиздят? Это украинские. У меня бабушка из желтых вод, я украинский знаю. И что они кажут? Вам пизда. Я лошкарь, я музыкант. Я КВНщик, я юморист. Ну что, оторвалась? Да не, вот и тут. Да шутився, кавенчик. Тепер в лігі сміха участи. Друзі, в минулому відео ми розігрували ось оцю куртку. В цьому відео ми прямо зараз дізнаємося, хто її виграв. Там пум пам бам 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 Там-ба-бам-бам-бам треба було якось музичку підложити. Та нахуй і перемагає Надія Б. Надія. Ми маємо надію, що ця куртка вам знадобиться або вашому Б. Ми вам її передамо новою поштою, або ви приходите до нас в офіс, підпишемо на вас і у Правильно? Правильно? Да. Дивіться: збір на Mavic 3 t для вовків та інші повністю закритий, і там ще залишилися кошти, бо ви ніхуйові пацани і дівчата накидали більше. Але ці гроші нікуди не діваються. Вони переходять на наступну банку. На наступний збір на наступний збір. Я наступний збір ми оголошуємо прямо зараз, а продаємо, точніше ми э, сьогодні мою шапку. Легендарно, Сус в ній простудився більше раз, ніж просто без шапки. Ця шапка знімалась в роликах більше ніж у Петі і Я в місті взяти. Вона знімалась. у знімалася свой ютуб канал. Є тому э, 220 тисяч на автомобіль для э, бійців 36 ї окремої бригади морської піхоти для Таріка, Вовки, Херсона, для цих пацанів. Саме головне ти не сказав, що 100 гривень шах. Шах. Кидайте 100 гривень. Чим більше по 100 гривень кинете, тим більше у вас варіантів розігра... виграти цю шапку. Ви ахуєні. Слава Україні! Героям! слава!